Добрый день, господин Шадер. Я пресс-секретарь Международного института глубинной психологии, и мы будем благодарны, если вы ответите на несколько вопросов для нашего интервью. Добрый день. Спасибо за ваше внимание. Отвечу с большим удовольствием. Господин Шадер, ваш опыт в психоанализе перешел 30-летнюю отметку. Скажите, как изменился запрос пациента за последнее время? В чем его основная жалоба и потребность сегодня? В последние годы запрос пациента изменился с течением времени. В частности, это касается подростков и детей. Наше общество развивается с такой стремительностью, что многие дети неизбежно оказались под его давлением. Вместе с этим изменился симптом, который теперь несет на себе следы воздействия негативных проявлений современности. Сегодня мы все больше сталкиваемся с такой патологией, как гиперактивность, с некоторыми видами зависимости, такими как зависимость от экрана компьютера или планшета, или другими расстройствами, обусловленными развитием общества. Необходимо учесть и то, как родители воспринимают своих детей и как к ним относятся в нашем сверхлиберальном обществе, в котором существует множество видов коммуникации. Quelle est la plainte principale aujourd'hui? Difficile de catégoriser les plaintes. Il y a des nouvelles plaintes du côté des Жалобу пациента невозможно отнести к той или иной категории. Можно выделить особый тип жалобы, который чаще всего звучит от пациентов материально обеспеченных, занимающих уверенную позицию в социуме, с постоянным доходом, для которых жизнь становится все более невыносимой и вместе с тем непреодолимой. Это поиск желания, нехватка желания, иначе говоря, это то, что мешает реализации его планов. Однако мы не можем говорить о какой-либо статистике, так как некоторые жалобы вполне типичны и относятся к патологиям истерической и невротической структуры в целом. Также не представляется возможным выделить основную тематику жалоб, так как пациенты высказывают самые разнообразные жалобы. Наблюдаются ли изменения запроса в области детского психоанализа? В чем состоят трудности для вас, как для психоаналитика, сегодня? Très important. Beaucoup de changements, c'est ce que j'ai commencé déjà à dire tout à l'heure. Да, изменения значительные. Как я и говорил ранее, множество изменений связаны с изменением места ребенка в обществе, в частности, с развитием воспитательной практики. Некоторые родители унаследовали традиции воспитания прошлого поколения, в которых они сами воспитывались, но которые не были признаны хорошими, так как в них было много строгости и даже телесные наказания. Отход от воспитательной системы прошлого само по себе неплохо. Тем не менее, этот отрыв от традиционного воспитания приводит ребенка к нехватке ориентиров, поскольку не заменен новыми аспектами воспитания. Таким образом, дети растут, не зная границ, что неизбежно приводит к сложностям или даже патологиям различного рода, как следствие воспитания, в котором нет понятия границ. Когда все позволено и влечения не ограничиваются, ребенку сложно адаптироваться в обществе. Что должен пересмотреть психоаналитик в своей работе сегодня? Особенность работы с детьми подводит нас к изобретению новых способов взаимодействия с их родителями, пересмотру их собственного воспитания, отношению к их желаниям, потребностям, одновременно воссоздавая поле их существования
открывая вместе с ними новые формы реализации родительской роли. Новая роль предполагает отказ от чего-то навсегда и приход к чему-то, что пока еще не предложено обществом, а именно к феномену нового воспитания, которое в полной мере пока не определено. Именно работа с родителями позволит им иначе взаимодействовать с детьми и помочь этим детям преодолеть трудности прохождения детского возраста. Новый подход открывает путь к новым взаимоотношениям между взрослыми и детьми. Эти же вопросы необходимо проработать с детьми без стремления навязать им какие-либо модели воспитания, перевоспитания, заместительства с позиции воспитателя или родителя. Вместо этого необходимо поддержать родителей в постижении ими всей сложности исполнения родительских функций, осознавая трудности воспитательной функции, особенно в том, что касается передачи ребенку общечеловеческих ценностей, что так важно для него, но по каким-то причинам не удается. Éducative avec la transmission des valeurs et de ce qu'ils considèrent pourtant comme important et qu'ils n'arrivent pas à transmettre. Certains psychanalystes pensent que travailler avec l'inconscient des enfants, c'est... Многие аналитики утверждают, что работать с бессознательным детей чрезвычайно сложно, так как в силу своего возраста и отсутствия жизненного опыта маленькие пациенты не готовы работать со своим прошлым. Что вы об этом скажете? Je pense que c'est tout à fait faux. Je pense que le patient idéal, l'analysant idéal, Думаю, это ошибочное мнение, потому что на самом деле ребенок – это идеальный анализант. Как психоаналитик, я полагаю, что многим аналитикам не удалось развить анализ до такой степени, чтобы в нюансах воссоздать и исследовать свое собственное детство. Сложность аналитика – это его стремление узнать, что происходит после Эдипа. На самом деле, такие аналитики мало интересуются, либо совсем не интересуются ранним детством, ни его ценностью, ни значением, ни тем, что оно в себе таит. Тем не менее, это важный элемент в построении субъективности. Они совершают ошибку, пренебрегая интересом к младенцам и маленьким пациентам, которыми они были когда-то сами, которые передают нам следы опыта, вытесненные в бессознательное. Если бы аналитики понимали это, они бы проявляли больше внимания к детскому бессознательному. Для меня, для Франсуазы Дольто, с которой я работал, произошло открытие целой вселенной со всеми ее разнообразием и богатством периода, в котором якобы ничего не происходит, но который мы не способны понять до конца, и который не осознает сам ребенок. Нет, это ошибочно. Работать с детьми – это значит наблюдать за ними, исследовать их рисунки, взаимодействовать с ними, говорить со всеми теми, кто их окружает и поддерживает. И мы увидим, что им есть что сказать. Просто нужно уметь их слушать и проявить интерес к тому, что они говорят. Господин Шодер, вы продолжили идею «Зеленого дома» Франсуазы Дольто, посвятили исследованию ее профессиональной деятельности много лет. Вы были с ней знакомы? J'ai travaillé plusieurs années avec Françoise Dolto. J'ai été un de ses assistants à la consultation de la rue Cujas. Я работал много лет с Франсуазой Дольто. Я был одним из ее ассистентов в консультационном центре, в котором Франсуаза Дольто в последние годы своей работы принимала детей из приюта. Это были дети, изъятые из семьи, которых необходимо было защитить от душевнобольных родителей, родителей хулиганов, родителей, заключенных в тюрьму, тех, кто плохо обращался со своими детьми. В отдельных случаях, когда она вынуждена была отсутствовать по болезни или другим причинам, ее коллеги заменяли ее, обеспечивая детям ту же перспективу лечения. Даже после ее смерти они старались продолжить лечение пациентов так, как оно было начато при ее жизни. Я получил возможность работать с ней в «Зеленом доме», и наша совместная работа длилась около 13 лет. Это была значимая фигура в моей истории.
в моей карьере психоаналитика. Благодаря ей я получил ценные для моей профессии ориентиры. Она помогла мне разобраться в моей личной истории, в частности в отношениях с отцом и дедом. Elle a aussi été extrêmement importante dans mon histoire non professionnelle de père et de grand-père. Monsieur Choder, comment vous êtes venu en psychanalyse Господин Шудер, как вы пришли в психоанализ и кто из психоаналитиков, по вашему мнению, повлиял на ваше профессиональное становление и когда это произошло? De jeunes issus de cette période terrible de la guerre. Большинство детей моего поколения, которые родились в семьях, переживших ужасное военное время 40-х годов, отмечены этой исторической драмой. В силу пережитого их семьями, следы этих потрясений были слишком глубоки. Et très vite, je me suis trouvé coincé dans un paradoxe. В какой-то момент я начал переживать внутренний парадокс, загнавший меня в угол, оказавшийся впоследствии для меня невыносимым. Одна часть меня неуклонно желала жить, и как бы странно это ни звучало, моя вторая часть тяготела к смертям, составлявшим основу существования нашего поколения, к тому, что безвозвратно исчезло, ко всем драматическим событиям, затронувшим мою личную историю. Этот парадокс вылился в постоянное противостояние между влечением к жизни и вереницей смертей. Когда ты понимаешь, как легко в эту борьбу втянуться и сделать невыносимым собственное существование. Именно этот парадокс вывел меня на путь психоанализа. На поиск способов устранения внутреннего разногласия, позволив мне развиваться в этом направлении. Именно парадокс способствовал желанию помогать другим, оказавшимся в плену подобных разногласий. Я получил соответствующее образование и изучал методику многих психоаналитиков, многие школы. Мне посчастливилось встретить интересных людей, представителей различных школ, и Франсуазу Дольто, о которой мы недавно вспоминали. Все они оказали влияние на мое профессиональное развитие. Я сотрудничал также с представителями Лакановской школы и многими другими аналитиками, менее известными в Украине, которые повлияли на построение моей профессиональной идентичности. Кроме того, большей частью моего образования я обязан моим пациентам. Их доверие помогло мне значительно обогатить мои познания. Они говорили со мной, а я их слушал и учился. И все это благодаря тому, что они когда-то мне доверились. И я им благодарен за становление той личности, кем я стал сегодня. Среди этих пациентов были дети, о которых я не могу не вспомнить. Именно дети сделали меня серьезным профессионалом, педагогом и вместе с тем менее снисходительным, так как взрослого можно провести за нос, а ребенка нет. En conclusion, je voudrais vous remercier et poser la dernière question. В завершение я хотела бы задать еще один короткий вопрос. Что вас вдохновляет? Вы читаете лекции для студентов нашего института и, возможно, поделитесь вашим пожеланием, идеей для вдохновения наших студентов.
de quoi ils vont s'inspirer eux. Qu'est-ce qui peut m'inspirer? Un sourire d'enfant. Что меня может вдохновить? Un pleur d'enfant. Un sourire. Улыбка ребенка. Ce qui me donne de Улыбка. l'inspiration, Вот что дает мне ça va вдохновение. être un sourire. Это мне дает идеи. C'est ce qui va me donner des idées. Впрочем, Mais c'est une это réponse неожиданный provisoire. вопрос для Je меня. n'ai jamais Я об réfléchi этом раньше à не ce qui размышлял. m'inspire. C'est la parole qui m'a... Finalement, qu'est-ce qui Меня m'inspire? C'est la parole. вдохновляет речь другого. La parole Она de способствует l'autre моему размышлению m'inspire. и творчеству. et me donne à penser, me donne à créer. Oui, je pense que Речь, c'est ça. которую кто-то La parole произносит. tenue, Речь la parole écrite. записанная. Вот что я об этом могу сказать. Oui, je dirais ça. Et Но что я мог бы concerne, сказать студентам? les Речь étudiants, идет о вдохновении. la question c'est Я не могу qu'est-ce que je leur сказать, souhaite? откуда черпать вдохновение, L'inspiration, où ils peuvent trouver leur так как inspiration. каждый идет своим собственным путем. Я бы хотела им сказать, что приезжая сюда, Je ne sais я pas où ils peuvent пытаюсь trouver leur пробудить в них Je ne sais желание pas, постоянно chacun учиться, d'entre eux a sa propre, à son propre chemin. пойти как Je можно peux dire дальше в своих Ce размышлениях, que не j'aimerais, замыкаться pour eux, на c'est собственных que ce que je идеях. suis venu faire ici leur donne envie de continuer leurs И études. пусть магистратура оставит у них впечатление чего-то, что выходит за рамки обыденности, как De ne pas se laisser аперитив, enfermer который придает dans les аппетит, autoroutes из которого de мы la начинаем pensée, каждый раз, et когда мы едим привычную для нас de ce пищу. master l'idée Ни в qu'il коем est случае un пусть не hors думают, d'œuvre. что магистратура – это Il faudrait que ce десерт. soit un apéritif Как раз qui leur наоборот, donne envie это то, du repas что их qu'ils doivent должно suivre et вдохновить, qu'ils doivent чтобы composer сделать toute из leur vie. своей профессии Et высокую qu'ils ne кухню. considèrent surtout pas que ce master c'est le dessert, et tout juste au contraire. Hein, qu'ils soient Non. inspirés pour pouvoir Если faire я смог de leur попробовать vie аперитив, un grand это repas. не так уже Si j'ai pu плохо. participer juste de l'apéritif, je serais déjà pas mal content. Merci. Благодарим за Благодарим ваши за ответы. ваши ответы. Это было Je vous интересно. remercie pour vos réponses. Je vous en prie. Très intéressant.